Хорошо горишь. Камин. Блин, конечно, темнота полная снимается. Но горит хорошо. Слушай, весьма-весьма. Ну да. Ну, уроды, конечно. Надо было, да, заснять. О, слушай, красиво, да? Угу. Романтика. Ну ничего, дальше там ничего не загорится же. Ну, может и загорится что-нибудь. Ну, слушай, приятно горит. И не говори, да. В 02 позвоним. Или 03. Помнишь? Пожарная, по-моему. 01. 01, да. Я могу на улице снимать, он сейчас Ну давай, давай. Ну, втаскивай. Пойдем тушить пожары. А уже все снимается? Ну да, там А. красный горит. Да. У тебя воды не хватит. Ну хотя бы. Сейчас у них пластик начнет просто гореть. Вонище, блин. Родник России. Погоди. Сейчас фанта пойдет еще. У меня фанта еще осталась. У тебя воды есть. Вот, чуть-чуть фанты. Вот для чего фанта в машине нужна. Чтобы пожар тушить. Чтобы он старается за нас. Ты потом приди, предоставь им видео. Скажи, я вас там спас. Фанты. Ну! Скотина. Ты их не спас? Сейчас я их спасу, подожди. Блин, просто дебилизм. Пришли, подожгли, блядь. Ну все, хватит, я уже замерз. Замёрз? Садись, я сейчас. Ну сейчас пока постоим здесь. Надо дров нормальных подкинуть, с дровами-то лучше. Ну это.